И снова всем привет, дорогие друзья! И это уже третий выпуск по данному именно набору Наруто. И сегодня у нас также 12 паков. Я их также уже открыл. И давайте посмотрим, что у нас выпадет сегодня. Я надеюсь, в прошлом ролике у нас выпала УРочка. Я надеюсь, в этом ролике нам тоже выпадет какая-нибудь УРочка. Ну, я надеюсь на какого-нибудь хвостатого по типу... там есть Нарутыч из хвостатых с девятихвостым, Гара. И третий какой-то тоже падает хвостатый, по-моему, восьмихвостый Сби, если не ошибаюсь. Ну и начнем. Так, выпадает нам Суингетсу, Кимба, кто-то из звука, Тентен и Сай. СРочка Сая. Давайте поближе посмотрим ее. 8-я по счету у нас идет она. Так, идем далее. Так, выпадает нам Эрочка с Сакурой, Шидзуны, Нейджи, Таюя и Чоуджи. Выпадает нам Чоуджик. Так, идем далее. Так, Темари, Чоуджи, Канкура. Так, выпадает нам новая Сакура. По-моему, я ее не видел, чтобы выпадала. И СРочка с Куринай. Блин, киш они лютые эти карты. Я не могу. Но, дорогие друзья, кстати, пишите побольше комментариев. Комментарии самые лучшие я выбираю и вставляю в видео. Так что, если хотите попасть в видео, пишите. Так, но выпадает нам тоже экзаменатор. Не выпадал нам он еще. Не знаю, как его зовут. Шино, Нарутыч. Оп, извините, дорогие друзья, сразу две. Гамикичи Гаматацу и Канкура. Так, следующий пак. Пока нам не выпадает. Так, идем, смотрим, что это. Это Рокли, Наруто, Анко, Ино. И там нам выпадает СРочка с отцом Шикамару. Не знаю, как его зовут. Блин, вот понимаю вот то, что большинство просто персонажей не знаю. Я это уже говорил, конечно, но, блин, надо учить. Так. Следующий у нас. Так. Что-то странненько. Перевернутый пак, но ничего страшного. Так, Эрочка с... Темари. Шикамару. Новый экзаменатор. Хинаточка. Вау, и это СССР-ка нам выпадает. Давайте глянем. Кайф. Просто кайф. Шикамару. Это с печатью, когда он уже на Хидана я поймал, получается, когда уже сенсей Асума умер. И вот Шикамару отомстил ему. Блин, киш, они лютые такие карты. Извините, дорогие друзья. 1 minute 37 seconds later. Мы продолжаем, дорогие друзья. Позвонили, отвлекли меня, как всегда. Так, следующий пак на очереди. Так, идет Нарутыч, Паккун, Тентен, Саски и СРка Схемата. Так. Интересная СРочка.
Так, паки уже заканчиваются. А ОР-кой или ОР-ка нам еще не падают. По-моему, это, если не ошибаюсь, Хаяту. Но могу и ошибаться. Так, Кибыч. Выпадает нам Аджуга, Канкуро и Эрочка с Сакурой. Так, ой. Идем далее. Так, Шино, Сакура, Кидамару вроде бы. Так, экзаменатор и СРочка выпадает нам с Саски. О, кстати, у него тут Шаринган такой прикольный сделан. Не замечал. Кайф, кайф. Меч такой идет. Так, ну, чтобы не затягивать, давайте продолжим. Так, следующий пак. Так, Гарыч. Ой, какой Шикамару? На чем я? Шину. Сакура. Наруто. И экзаменатор. Так, последние два пага осталось. И, блин. Ой. Тут немножко накосячил, дорогие друзья. Карты не все взял. Что такое? Давайте посмотрим, что выпадает здесь. Так, Темари. Хинаточка. Шикамару. СРочка идет. Ой. В общем, из камня кто-то, вот не помню. Ой, всех позабывал. Вот знал же ее и Нарутыч. Даже в ролике вставку прикольную делал, блин. Ну, не суть важно, ладно, забыл. И последний пак на сегодня. Я надеюсь, хотя бы СССРочку, либо УРочку принесет он нам. И смотрим. Так. Джироба. Тоже, кстати, экзаменатор какой-то. Канкура. Хинаточка. И Эрочка Шина. Так, ну, дроп был таков. Давайте посмотрим, что нам сегодня выпало. Так, это Шикамару СССРочка и СРочки. Не помню. Саски, Ямато, отец Шикамару. Идет, блин. Тоже забыл ее. Куринай. Точно. И Сай. Ну а с вами был Шинопи. Подписывайтесь на канал, ставьте ваши лайки, прожимайте колокольчик, чтобы всегда знать, когда выходит новое видео. Обязательно пишите ваши новые комментарии, подписывайтесь на телеграм-канал. Ну, всем удачи, всем пока.